Всем привет! Всех с Новым годом! Но я еще все вам показываю Ригу. Надо выставить до конца и соблюсти нашу хронологию. Мы с вами в этом парке, Лондон. Вот, смотрите, какая у нас тут красота. Ну, холодно. Такой ветер ледяной. Вон наши канадские гуси. Вот с той стороны Канари Ворф. И вот такой у нас желтый круг. Ну, тепленько. Нам он обещает тепло, но не сегодня. Смотрите, как он там барахтается, наш друг. Но это другой. Это не наши лебеди, которые живут около дома на канале. Это другие. Они же территориальные. Ну, вот такая красота. Спасибо, что заглянули. Мы идем на Валхамстон посмотреть горшок в том числе для моего антуриума. Пройтись, посмотреть. Неожиданно понадобился строительный скотч. Малярный. Не строительный, малярный. Я люблю делать аппликации. Мне же нравится. Спасибо, что заглянули. Спасибо, что посмотрели. Ставьте лайки. Все задорно смеются. Все не скучные, все не душные. И все веселятся. До новых встреч.